Добро в мир, мои хорошие. Яблоко Ольга Ольга Николаевна. Костер души погаснет быстро, как лишь поймем, нужны ли были мы, хотя и мало говорили, расстались души, не познав любви. Да, лишь лед на ней там оказался, расстались, познав всю горечь разлуки. Так, мои хорошие, давайте посмотрим, что это означает. Да, вы расстались, ушли, как говорится. Чувства были, но прошли, как сказать. Да, костер души погаснет быстро, а у вас любовь любовная после этих чувств, ухождения от этих чувств. Да, вы начинаете снова. Вы душу свою подкрепляете другими новыми начинаниями. Здесь все о кубках, об эмоциях. Вы учитесь любить, вы учитесь работать над отношениями правильно. Да, вы посылаете прекрасные возможности в мир, и они, естественно, вернутся к вам с той же прекрасной, как говорится, отдачей. Но пока вы не видите этой отдачи, пока вы работаете, смотрите на свой труд, но скоро будет колесо фортуны. Удача к вам вернется, повернется своей всей прекрасной, как говорится, лицом своим прекрасным после ваших, как говорится, различных апатий. Вы придете к своему самому довольному виду. Да, солнышко вас согреет и даст вам и гармоничный союз, и гармоничные отношения, может быть, даже рождение ребенка, новый цикл, семейное счастье, да и в социуме у вас будет прекрасные отношения. Костер души погас, но снова, как говорится, и зажегся. Что такое солнышко? Солнышко, оно зажигает заново, заново зажигает светлое, да. Вы будете искриться и других тоже зажигать, мои хорошие. Вам подарок с неба. Это, знаете, в виде сюрприза. Сюрприз был, знаете, такой в виде силы воли, проявления силы воли и радости в душе. То есть радуга и спектр всех чувств, которые вы должны испытать в семье после различных треугольных отношений, которые вы прошли и оставили в тайне, мои хорошие. У вас костер души погаснет быстро, поскольку вы поняли, а нужны ли были мы.